Так, добрый день, компания Адирок приветствует вас. Вот хочу показать двигатель 926 Mercedes. Как он выглядит. Он идет с турбиной, со всей. Вот. Есть в наличии 50 штук, если надо будет. Полностью новые, хорошие. Вот так они выглядят. Будет интересна вам цена, сразу цену вам, кому надо будет интересно, в комментарии напишу вам, как оно шо и почем. Если захотите больше, дам номер телефона уже человека, который именно их продает, он вам все расскажет, как оно шо есть. Хорошо, звоните, интересуйтесь, пока есть в наличии, все новое.